Итак, внешний вид машины. Вот щиток корпуса, вот это с родным окрасом заводским. Вот. А вот основную часть корпуса это я красил. Пробел покрасил в черный. Такой вот машины. Вот, в том числе и боковушки каретки тоже я покрасил в кремовый. Вот здесь видно, что чуть-чуть оттенок отличается. Вот два кремовых. Вот это заводской, это я красил боковушки каретки. Вот, и вот эти части корпуса каретки тоже я красил в черный. Вот, и кратко по функциям. Значит, две клавиши верхнего регистра. Клавиша замка регистра. Клавиша обратного хода. Клавиша табуляции. Селектор интервалов с тремя режимами. Вот, рычаг освобождения полей и рычаг для установления табуляции. Рычаг для гашения табуляции. На каретке интервальный рычаг для перевода строки. Двойной рычаг свободного хода каретки. Левая часть и правая. Селектор интервалов трехпозиционный. Рычаг свободного вращения вала. Рычаг освобождения бумаги. Рычаг гашения табуляции. В задней части каретки два полюстановителя, левый и правый. Звонок и блокировка клавиатуры. Рычаг возврата слившихся рычагов. Замок каретки слева под кареткой. Рычаг для поднятия щитка. Вот две катушки с лентой. Вот промотка ленты в одну сторону и в другую. Регулятор силы удара. Вид машины снизу.